Залазимо за гончарну крупні. Акуратненько в влівою ножкою на подножку, і правою як... як на конячку. Залазимо, залазимо. Я ще в своїх програмах ніколи не каталася на конях. Це треба буде якось виправити. Ну а зараз, хоча б, намагатимусь осідлати ось такого гончарного коника. А, ну що ж горіш, що ми будемо робити зараз? Перше, що необхідно зробити, це підготувати глину для роботи за кругом. Тобто, вот такими от. ударами, то есть ладошкой мы ее проминаем. Ну такая, можно сказать, такая достаточно приемная. На дотик, как ладенька. И так в с руки еще и тринуться. Теперь делаем конус. То есть стараемся сделать основание. Все, когда готов наш конус, то есть мы можем его крепить на гончарный круг. Обязательно, то есть поверхность у нас должна быть сухая. Угу. Теперь берем вот так вот его. Пальцами угу. и где-то с такого расстояния хорошенько смачно так треба да. его. Отлично. Идеально. Единственное, вот чуть-чуть можно вот так вот ручкой. Ага, сместити. до, до центра. Ага. Сразу мило. Раскручиваем круг. Круг крутим мы против часовой стрелки. О, какие наимоверние чуття. Как гладенька. То есть ручки как домиком ставим. Ага. И теперь стараемся не просто его как бы обжимать, а нам надо плавненько прижать и постепенно поднимать вверх нашу длину. Ага, то есть у нас руки не должны на одном месте стоять, они у нас двигаться должны снизу вверх плавненько, не спеша. То есть надо прочувствовать, вот какая скорость вращения. То есть чем быстрее вращается круг, тем быстрее мы можем двигать руки. Если круг вращается медленно, соответственно, наши наше движение тоже должны быть гораздо медленнее. А на какую высоту требы ее поднимать? Чуть, -чуть выше. Ну, это как бы уже просто, ну, с опытом приходит какая высота. Ну, желательно не слишком высоко и слишком низко тоже, если подняли, то ну, никакого эффекта не будет. Теперь можно опускать ее вниз. Теперь обжимаем вот так вот ручками. Більші пальчики настають знаружі. Mm -hmm. Тож ручки зафіксували, намагаємося так, щоб наша глина не входила вот так входила зі сторони mm -hmm. в сторону. І плавненько опускаємо вниз. Тепер гліна ми вот так, і вот, більшими пальчиками робимо відверстя. Маю сказати, що а, манікюр він так. Він для дівчини дуже важливий. Але мені здається, що в цьому випадку нігтики навіть допомагають. Щільніше потрапляти до середини нашого майбутнього виробу. Тож, як бачите, усе можливо навіть для дівчини із гарним мейкером. Саме ніс опускаємо наскільки це можливо. Угу. Чуточку, стіночку нашу придавили, прижали. І те, що ми трохи прижали, ми постійно піднімаємо вверх. Я весь час забуваю підкручувати гончарне коло. Не знаю чому. Ну, Тому що ти просто в процесі. Тобто, коли вже приучився і працюєш, то сам не замішаєш, як ти вже крутиш. А як ви прийшли до цього щоб ось виробляти з глини? Може бути того, що те, то, чим займався, не удовлетворяло мої потреби, мої бажання. как бы. ну, реализации, может быть, как какой-то определенный, да, как творческий. Хотя, ну, специальность у меня техническая, то есть у меня высшее образование, инженер механиков по, автомобильному делу. Вот, но пришел как бы гончарство. Это было какое-то ваше хобби, а больше вы завжды мрел и вот еще из глины? Получилось как-то так, вот перешла идея, допустим, сделать мастерскую. Просто вот сделать мастерскую, я как бы загорелся этой идеей, начал искать в городе, не нашел ничего подобного Думаю, вот было бы круто, если бы там можно было приходить, лепить вот. прошел год и как-то так мы встретился с девушкой, то есть она уже начинала в этом направлении работать вот и мы вместе как скооперировались вот уже более практически три года существует наша мастерская а сами мы буквально на этих выходных поженились вот так, обычное хобби поеднало двух чудовых людей кто знает, может если и вы попробуете заниматься девчонкой сам он знает это свою долю. Предлагаю ну, нашу заготовку, то есть, ну, потому что это еще заготовка, это еще не конечное изделие, расширить. Mm -hmm. То есть мы сейчас вот так вот просто осмочили 4 пальчика mm -hmm. и ставим их вот так вот внутрь. Очень аккуратненько здесь надо почувствовать. Потому что если где-то можно передавить, то есть можно повредить стеночку. Но желательно чувствовать это. Все, плавненько опускай, хорошо. Здесь вот в основании опять-таки я помогу, mm -hmm. потому что за счет длины ногтей там сложно что-то сделать. Всегда, когда мы делаем изделие, необходимо учитывать то, что глина дает усадку, то есть это может быть, ну, в зависимости от той глины, которую мы используем, то есть она может уменьшаться там и на 15, на 20 процентов. То есть надо представлять, что эта чашка после обжига и после сушки еще будет меньше. То есть, если она так будет маловато, тогда нам надо ее еще расширить, допустим. Это максимально, что мы можем сделать, уже сразу предупреждаю. А теперь наша задача аккуратненько доработать это все дело. Для этого мы берем стек. Здесь вот у основания, вот так вот под углом счищаем, делаем более контурным наше основание. Донышко. Так вот берем нашу ниточку, и чтобы большие пальчики у нас лежали вот так вот на основании. Даша? Майже самостійно зроблена чашка. Ну а поки моя чашка трохи сохне, щоб ми могли її завершити, я вам маю сказати, що створити з глини ви можете абсолютно будь-що. І ось такі іграшки, і різноманітний посуд, і всіляке приладдя яскравий тому приклад. Глина, як відомо, не єдиний матеріал для втілення творчої фантазії. Саме ліплення з воску зробила відомою на весь світ звичайну служницю Марі Тюсо. А її воскові шедеври просто неможливо обізвати ляльками. Художня студія Мадам Тюсо займається виготовленням воскових фігур вже більше 150 років. На те, щоб на світ з'явився черговий шедевр, йде до чотирьох місяців часу. Над кожною скульптурою працює команда з 20 талановитих і високопрофесійних скульпторів. Творці проводять до П'яти сотень заміїв справжні волосинки вставляються по одній, незліченні шари фарби покликані відтворити природний колір шкіри. Саме своєю неймовірною схожістю із оригіналом славляться воскові фігури Мадам Тюсо вже більше двох століть. Усі світові зірки із задоволенням позують та навіть надають власний одяг та аксесуари для своєї воскової копії, адже мати свого двійника у музеї Мадам Тюсо означає навіки залишитись в історії. Ну что ж, моя чашка уже трохи подсохла. С чем мы робом и далее. Делаем ручку, вычаем кусок глины, то есть необходимо оторвать от него какую-то часть. И делаем колбаску, то есть как раньше с пластилином в детстве. За сейчас забавка. Вот стол, то есть можно брать вот так вот на столе. Более что он из стекла, то есть он достаточно хорошо будет кататься. Ручка, на самом деле, может быть абсолютно любой формы. Она может и внутрь заходить, и как бы изделие. То есть, бывает делать даже ручки в форме, там, допустим, сердца. О, такая мне идея подобается. Давайте, я тоже хочу себе ручку с сердцем. С двух шматочков, так ей требуется работать? Только самое главное, чтобы они были не слишком тоненькие, чтобы они держали форму сердечка. Можно, на самом деле, даже и с одного кусочка делать. Вот мы как бы основу основу нашу задали, нам mm -hmm. надо соединить, то есть вот берем стеком таким образом и сделаем как монолитный. Теперь надо просто примерить, как она у нас, где она у нас будет ложиться. Ну, что-то Мы делаем вот такие вот зазубринки. Это для того, чтобы наша глина хорошенько скрепилась между собой. То есть здесь сделаем зазубринки и здесь сделаем зазубринки. Теперь мы этим шликером то есть, смазываем как вот, эти, вот этот наш шов. Можно на одной стороне. То есть, ну, ну, как бы работает своеобразным соединением, то есть клеем, можно так сказать. Глыну до глины мы приклеим глыную. Да. Тогда мы уже не будем, потому что там уже достаточно толстый слой. Поэтому теперь аккуратненько мы берем и прикладываем. Придерживаем изнутри еще и прижимаем. Теперь. Мы делаем очень тоненькую колбаску. То есть вот таким вот образом мы ее приложили. И со второй стороны точно так же мы делаем. Теперь мы вот так вот вот в этом месте соединение, то есть мы делаем его монолитным. Скажите, пожалуйста, а сколько эта чашка потом будет сохнуть и, и что с будет происходить? Высохнет она в течение 3-4 дней, вот, потом набирается печка и проводится обжиг изделия. Обжиг длится порядка 10-15 часов. За какую температуру? Это как обычная печь? Тобто... Нет, нет, это специальная печка камуфельная, температура там более 1100 градусов. Ну, то есть, почему там 1100? Потому что чем выше температура, тем крепче сделаем. Если эта глина выдерживает эту температуру, мы даем такую достаточно высокую. А максимальная температура, при яким можно поставить? Но есть фарфор, который обжигают, допустим, при температуре 1200-250 градусов, даже 1300 градусов. Я думала, можно вкинуть в звичайный там костер, звичайно, полумя. Раньше так и обжигали. Раньше ж печей не было, то есть и в костре, то есть это называется низкотемпературным обжигом. Там температура 700-800 градусов, но как бы на то время ее хватало для того, чтобы изделия выдерживали температуру, там и можно было с них есть и пить. То есть раньше так оно и было. С появлением электричества, печи, то сейчас это все упростилось. Температура стала выше, и вырубы могут прослужить трошки дольше. То есть можно уже подписывать нашу работу. То есть берем, это у нас красная глина, разведенная до жидкого состояния. Тобто знову ж таки глиною по глині. Так, да, ну, цю глину вже називають ангобом. Тобто, Якщо глина розведенная другого цвета, то її вже називають ангобом. Ну що, здається, я вже все дописала, все, що хотіла, все сказала. Що ви думаєте, як в мене вийшло? Я думаю, достатньо хорошо вийшло. Видно, когда человек внутри уравновешен, то есть он спокоен, у него получается хорошее в основном изделие. Вот. У вас получилась достаточно гармоничная чашка и гармоничная ручка, вот. и хорошие тоненькие равномерные стеночки, поэтому изделие удалось. Вот. А всех желающих приглашаю в нашу мастерскую, приходите, с удовольствием полепим. И с можно прийти, и на индивидуальное занятие, как у вас сегодня было. Поэтому всегда рады. До речі, так з родиною це чудова ідея прийти і зробити щось для всієї родини, великою або ж не любимо. Ось так за одне заняття протягом години ви зможете зробити першу в своєму житті чудову річ, яка буде нагадувати вам про цей неймовірний творчий досвід достатньо довгий час. Спробувати неможливо відмовитись тут. кожен ставить кома для себе. Я ж лише намагаюся ширше відкрити для вас горизонти нових можливостей. Побачимось! Смачного чаювання! Увага! Ви бажаєте, щоб ваша урочиста подія, як то день народження, весілля чи корпоратив, або ж просто романтична прогулянка, чи визначний момент у житті, були засняті професіоналами, телеканал ІРТ радо допоможе вам у зйомках. Наша професійна техніка та висококваліфіковані оператори до ваших послуг. Тож, якщо ви бажаєте насолоджуватись найважливішими моментами свого життя, переглядаючи якісне відео, дзвоніть за телефонами, що на ваших екранах.